Юля спрашивает, есть поверье, что если скрипит пол, то в доме плохие духи. Так ли это? Кому интересны подобные темы, рекомендую прочесть нашу книгу «Знакомство с потусторонним миром». Есть у нас такая интересная книга. Написали мы ее в соавторстве с Екатериной Земляной. Да, кому интересно, вам туда. Вот. Ну и пройти наши мастер-классы, конечно, «Обережье дома» и «Простое обережье», доступное каждому. Это просто, говоря современным языком, те знания, которые вот просто must have. Да. То есть это базовые знания, которые должны быть у каждого современного человека, который так или иначе развивается, неважно, в эзотерике, в саморазвитии, в психологии, потому что обережье – это важно, особенно для женщин. Прям рекомендую, рекомендую, рекомендую. Если в доме скрипит пол, то это говорит о том, что, во-первых, в доме плохой хозяин мужчина, у него руки не доходят до того, чтобы поправить пол. Вот, либо он не считает этот дом своим и не хочет в него вкладываться, либо у него руки, ну, лень, да, не хочет приложить свои руки, не хочет поправить пол. Во-вторых, это говорит о том, что домовому что-то не нравится. То есть это не говорит, что плохие духи, это говорит о том, что домовому не нравится происходящее, и он начинает давать знать о себе таким образом. Говорит: сделай ремонт, или поправь вот это, поправь вот то. То есть домовой начинает злиться, да. То есть это не плохие духи, это домовой, просто он таким образом может подавать знаки. Либо о чем то предупреждать тоже может. То есть варианты разные, нужно смотреть в конкретном доме.